Всякое случается на выборах. Мэр Херсона вместо предвыборных обещаний говорит предвыборные угрозы. Рай! Обещают рай все кандидаты. Я обещаю навести проклятие всем, кто голос свой не хочет за меня отдать. Я каждый день буду по пальцу отрубать. И на десятый день останется большой. Весь город ставит лайк, такой вот мэр крутой. А налог на воздух я не буду предлагать. Я запрещу в день больше 7 раз моргать. И каждый житель вдруг поедет на такси. Ведь будет по 500 проезд в троллейбусе. Закрою кладбище, не будешь есть конфет. У радуги я отниму четвертый цвет. Я признаюсь привселюдно, что агент Кремля. С календаря я вырву 3 сентября. И после смерти вам не обрести покой. Запомните меня, я в бюллетне 7. Я надеюсь, все запомнили, да? Пальчики-то важны. 7 номер. Спасибо.